Всем доброе утро, сегодня день города, я наконец-то вернулся на YouTube. Впервые в этом году выставили всю технику, которая в принципе убирает город, там полиция, пожарные машины, там машины МЧС, в общем, сделали такую прям выставку автомобилей города. Очень прикольно, впервые это вообще такое вижу. Пока что это самый необычный день города на моей памяти, столько активностей для жителей города. В этом году впервые приехал рыбозавод, продает вон рыбу по 750 рублей, я так понимаю, за штуку. Прям необычно. Но народу, как для дня города, достаточно мало, как мне кажется. Вообще не подойти, какой стороны. Главное не пускают, потому что как бы безопасно, все дела. Тут, видимо, то ли оси-1, то ли Ямал-регион, целый кран даже есть, правда, ручной, но все равно прикольная штука должна быть. Не знаю, правда, какую туда по весу можно наконец вешать камеру, но прикольно, впервые вижу вообще кран. Проведя 3 часа на дне города, на снимах, наверное, ну, около часа, может, да, и 1,5 часов материала. Я иду домой, потому что я устал. Надо будет поесть. Мне нужно еще смонтировать видео про открытие парка возле Бургер Клаба, потому что это было буквально позавчера. Я все еще не смонтировал. И потом еще вечерком надо будет пойти снять день города вечером, и я это все замиксую, типа день и вечер. Получится достаточно прикольно, мне кажется. К вечеру, конечно, народу очень много подтянулось, прям, как обычно, 2 раза больше, чем днем. Сейчас где-то в течение часа будет играть музыка, а потом будет фейерверк, и нужно будет куда-то отходить, чтобы взлететь, потому что взлетать здесь небезопасно, потому что фейерверк всякое падает. Отхожу сейчас подальше от сцены, чтобы найти удобное место, чтобы слететь. Будет сейчас салют буквально через 4 минуты, по идее. Там песни еще идут, люди самые умные уходят в пешеходные дорожки, чтобы лучше смотреть, ну а я иду в какие-нибудь дворы. Прилетел, снял салют. Просто космические кадры салюта на самом деле получились. Я в том году мечтал об этом, чтобы так снять очень классные салюты. Dream is life просто. Салют, правда, что-то мне показался достаточно коротким. Обычно мне казалось, что по длине как-то он идет. Ну да ладно. Время 10 с лишним. Возвращаюсь домой. И что-то странное шумит. Все снял, осталось лишь смонтировать около 3 видосов, по идее. И в принципе все.